Всем привет! У нас сегодня предвыходной день, суббота, поэтому мы чего-то сегодня приготовим на костре. А готовить мы сегодня будем, точнее готовить будет Денис, плов по-узбекски. Вот он тут наделал заготовок уже, морковочка, лучок, чесночок. И вот тут у нас ништяк, курочка, ну, морковки килограмм у нас был, курицы тут тоже, наверное, там килограмм 300, наверное. Нет, кило 300. Ну, чай будем пить. Заварил я тут таежный. Лука, ну, получается 3 головки лука, наверное, сделал. Чеснока 3 головки. А рис пропаренный, длиннозернистый. Чуть позже покажу. Казан у нас 7-литровый. Готов к эксплуатации. Вот такое у нас весло. Хорошее, большое, надыбали мы. Вот такой вот рис. Пропаренный тайский сегодня. 800 грамм. Промоем его и будет готов к применению. К слову сказать, 2 недели назад тоже готовили плов. Денис утверждает, что он у него не получился. Тоже готовил Денис. И вот сегодня он хочет сам перед собой реабилитироваться. И поэтому вызвался опять готовить. Ну, к слову, мы тот плов, который 2 недели изготовили, мы его тоже слопали. Вообще прям были в восторге. Очень вкусно, классно было. Но Денис говорит, что маленько воды перелил. И так и здесь. Стопудово был уверен и еще подлил. Посмотрим, что у нас сегодня получится. Процесс на стадии запуска. Вот такой вот у нас импровизированный стол. Меры предосторожности. Наливаем масло примерно со стакан. Из-за сильного ветра меры предосторожности. Не обжечься маслом. Вот примерно столько. Даже можно еще чуть-чуть. Видео без матов в этот раз. Попытка того, чтобы оно хорошо. Да. Чтобы можно было людям показать. Сейчас обжариваем лук, чтобы он был весь темный, но не сгорел. Нужно этот момент не упустить и успеть кинуть морковку и помешать. Тогда он гореть не будет. И уже все. Вот сейчас не упускаем момент, чтобы не сжечь, но и довести до кондиции, которая нужна. Вот сейчас следим. Видишь, еще на костре редко делаю, но вот уже почти, я думаю, уже можно кидать. Вот сейчас еще с морковкой все равно будет доходить. Ну вот примерно так. Просто я вчера резал, не очень трезво. И поэтому одинаково порезать не получилось. Нужно, чтобы калибр был один, чтобы он равномерно прожаривался. Ну и он сразу перемешивает морковку. Все, и он тут уже не сгорит. Сейчас до какой поры?
А теперь, ну, она будет такая, по ней будет видно, что она поджарилась. Такая потемнеет маленечко и станет очень мягкой. То есть, ну, вот эта жесткость ее пропадет. Вова, Да ты чё? повторить не можно. Все, курицу закинули отдельными частями. Хребет убран. Просто закинуть. Там 2 крыла, спина, 2 карачка. Теперь до какой поры? Сейчас маленько курица цвет примет, да? Ну, вот это, жаристый. Наливаем воды и тушится. Солим тогда, то есть на вкус пробуем. И фишка в чем? Чем дольше это будет тушиться, тем будет вкуснее. Наливаем воду. Кипяток. Там можно весь чайник. Все. И теперь минут 40 мы это тушим, пока курица не приготовится. Ну, соответственно, будем подсаливать, пробовать. Сейчас нормально она будет наберет бульончик, чтобы уже там все сейчас закипит нормально. Будем подсаливать. Охотник пошел. Крышку не закрываешь, ничего. Вообще так. Да? А? Я говорю, крышкой вообще не закрываешь. Смысла не вижу. Надо, чтобы выкипало. Это сейчас много воды. Кипит и булькатит, пылает и горит. Дровишки из лесу для лучшего аромата. В общем, пока я промывал рис, Денис еще один чайник кипятка вылил. Теперь включу. Вот, да. Вот теперь сейчас вот налили еще раз воды. Мясо жарится, курочка наша. И чем дольше она будет жариться, тем все будет вкуснее. Лучше, пускай она дольше будет кипеть, чем чуть-чуть пожарил, вытащил, там она недожаренная, не очищается от косточек. В общем, чем дольше ты жаришь мясо для зирвака на плов, тем он будет вкуснее, проверено и сытый. Ну, не жарится, а тушится, наверное. Тушится. Ну, пускай, да, Варится. тушится, да. Чудовый. Снимает? Да. Всем присутствующим. Вот сейчас мы проверяем готовность мяса. По-моему, уже вообще ништяк. Да, от костей отделяется. Все, сейчас, значит, производим операцию такую. Снимаем казан с костра. Вон он, крага. Да. Да, что я говорю, надо это сделать. Показывать. Да. А то я пока буду рассказывать, все это сгорит. Снимаем. Огонь так не добавляем, да? Нет, Всё. все, теперь все, будем. Оп. Вот так. Так, давай на ровное поставим. Теперь делаем так. Вот у нас есть чистая кастрюлька. Капли воды с ней сольем. Наша задача вытащить курицу, но чтоб на ней вот этой обжарки всей осталось как можно меньше, чтобы она уже там была в любом случае. Просто вытаскиваем. Желательно это делать на большую тарелку, широкую. Чтобы быстрее стыло. Чтобы она быстрее стыла. Догоняем мы. Понимаем. Да, друг друга без слов. Достаем. Ну ясно, достаем. Да? Меня снимай. Ждем, когда закипит вода, чтобы в зирвак высыпать рис, скучковать и залить кипятком. И самое главное, в плове 2 вещи. Это жареный лук, именно до такой степени, до которой мы его зажарили. Второй фактор, не долить воды и не перелить.
И это, вот эта вода именно, сколько мы сейчас нальем, это самое-самое главное. Всё, Пошли. пошли. Тут, ребята, орехи. Сейчас буду... Смотрите, вот зерлак, оттуда курицу достали, она сейчас остынет, ее разделаем на кусочки без костей. У нас есть кипяток и у нас есть пропаренный длиннозерный мытый рис. Берем. Мясо отсутствует, чисто вот жареная морковка и бульон. Высыпаем рис мытый. На несколько раз, естественно, что там чуть-чуть водичка осталась. Ничего страшного. То есть собираем. В Сколько наших там? условиях, простите. Да. В наших условиях мы делаем просто идеально, я бы сказал. Все ништяк. Высыпал. Теперь. Ну там без разницы. Руками, не руками. Равняем. Опа. И вот главный момент. Самая главная мерка, которой меня учили заливать воду, это советская плошка с дырочками под пельмени. У нее бортик примерно сантиметр от ее низа до верха. Чуть меньше, чем вот у этой чашки. Вот столько воды наливаем. Но льем воду сейчас через ложку, чтобы не размывало. То есть вот так. Сейчас посмотрим. То есть вот ту хрень, которой пельмени вылавливаем всегда, ставишь вот так, у нее должна быть жопка на дне и края кругленькой штучки покрывать водой. То есть очень немного. Ну это чуть она выше, я думаю. Я считаю, что нужно... Хорош. Не-не-не, подожди. Вот так. Все. Ну и теперь остыло. Ставим на огонь. Так, на огне какие сейчас процедуры? Сейчас, пока не выкипит вода, никакой крышки. Дальше покажу. Не, ну вот сейчас просто вода Сейчас закипает. Закипает и выкипает. И Да, выкипает. ну ты там горкой его еще будешь делать. Нет, да, там? это потом. Потом, там да, дальше, пока да. дальше. Вода должна выкипеть, соответственно, надо огня поднять. Подкладываем дровишек. Дровишек прям в аккурат у нас, да? Вообще. Прям красиво. Вот он, самый поход. Вода выкипает. Чуть-чуть. А, еще надо, да? Вот так. Не Всё. успеет рис дойти, да? Так. То есть в процессе пробуем рис, да, маленький? Да, вот он чуть-чуть сейчас это почти. Вот сейчас вот уже все и будем снимать. Это что такое? А, кусочек курицы отвалился. Сейчас пока снимем, пускай постоит внизу. Закроем его и попотрошим курицу. Ну сейчас сунем чеснок, запекаем туда. Давай, в прошлый раз чеснок сыроватый был. Так, потому что мы там поставили. А, понятно. Я, Да и такой, хрен ну, я с его ним. съел все равно. Съел, да и хрен с ним. Я вот чеснок, он для запаха нужен. А какой он получается, роли не играет. Я в прикусочку с ним хорошо. В общем, вот так воду выпариваем, короче, воду. Да. За место воды одно масло. Должно Видишь, вот смотри, видишь, это уже вот масло. Видишь, одно масло, это не вода. Ну вот еще остатки маленько собираются, а внизу одно масло. Ну вот смотри, я думаю, надо снимать. У меня, видишь, с костром проблематик. Снимаем. Пока. Опа. Да, и песня в тему. Все идет по плану. Маленько, говорит, он, блядь, не становится у нас пирамидку. Но я больше греть боюсь, он подгорит. Он лучше дойдет.
Да, сейчас прогорит, там выпарится остальное. Делаем так. Зира еще. Сейчас, конечно. Сколько зиры берешь? А, ты еще не А зира? сейчас возьмем поменьше, чем в прошлый раз. Я тебе говорю, лишняя была. Вот так. Чеснок ничего не подмачивал, ничего, да? Нет, нет. Просто верхнюю снял, Да. так как маленечко раскрыл. Да, да, да. Вон, Да, Адольф вот. прибежал. Вот так, я думаю, достаточно. А может и много. Ну-ка. Не показал сколько. Наперсток меньше. А, Наперсток, да. Нет, меньше. Пол наперстка. я хотел Адольфа снять, но он лазит к асфальту. Стройка. Мусор тут есть у нас. Все, а сейчас я курицу розетовую. Вот, видишь, масло. Все, сейчас его делаем. Подержи, Володь, забыл. Крышка у меня. Что, до какой поры? Не знаю. Вот сейчас надо сочинять. Немного, но чтоб грелось. Вот я думаю, вот так. 40 минут. А, 40 минут, Да. Все. Отделяем мясо от кости. Ну и желательно от шкурки, не все ее любят. Ну, это уже там. У нас все тут все любят. И кости можно было бы оставить тоже. Я вообще кости без костей не наедаюсь. Открывали казанчик, закинули мясо курицы без костей. Так, что говоришь сейчас? Одно масло, Вот, все. одно масло, вот видишь, только масло. Взбиваем пирамидкой. Курочка у нас ее. Диман, ложи ее вот сюда на горбушку. Ну какая есть, что? Давай, вот так, да, все. Маловастая, ну, пойдет. Все. Все, ждем время. Сейчас 5 минут и убираем. Кого убираем? Казан. Казан убираем, просто будет стоять. Да? Хорош есть, там ложку съешь, сейчас нафиг облизывает, стоит. Ему чуть-чуть не хватает сейчас воды. Ну вот теперь наш казан в теплом месте, надежном. 40 Мы минут. спрятали Ну, его у в нас склад, чуть- закрыли, да. чтобы его никто не съел. Но без у нас. нас чуть меньше 30. Но полчаса он обязан не открываться. Вообще никак. Ни при каким предлогом. Хорошо, закрываем на замок. Да. Даже... Где-то третий есть. Сейчас я его найду. Вот он. Огонь. Ну-ка еще раз. Понятно. Еще раз, что говоришь? Огонь. Огонь, Володя, огонь. Ну вот мы употребляем Наступаем. плов. Это вообще нечто. Вот так. Да, плов обалденный. Гуру сказал, все, это центр. Это верхушка. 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 Да. Не, отлично получилось. Буду учиться по этому рецепту готовить. Помягче. Помягче. Да он тогда был наоборот разварен. Чего вы все чего попало говорите? Скажи про две сестры у плова какие. А, это? Сейчас. Поправлю обратно. Щавля и Без мата. махалешкири. Махалешкири – это расплывчатый аналог плова, содержащий маш, нут, но немножко другие системы приготовления. Индейский, да?
Машкири рассыпчатый, очень сильно рассыпчатый, свадебный плов. А щавля это то, что когда плов не получился, а вот когда слипшийся, это готовить из клейких сортов риса на самом-то деле. Вот, щавля очень вкусно, я люблю щавлю как каша, но всем любите, ну плов, конечно, плов, это король всех. Вот, поэтому и чеснока побольше, чеснока побольше. Сказал про Новый год, как вы справляли, да, там? Кубиков. Еще расскажи, ну-ка. Это... Ну было как, я тебе говорю, было 250 рублей денег. Ага. Нас было трое, я и два узбека. Один узбек, он вообще там мимо, он ничего в жизни не лёг, да? Вообще не лёг. Второй умел делать все полностью. Плитка, штукатурка, шпаклёв, отделка, кроме электричества. Короче, вот у нас 250 рублей, Новый год, 10 часов вечера, что будем делать? Он мне говорит, пойдем купим морковки, лука, риса. Короче, все на плов, но кроме мяса, галина бланка, кубики. И он сготовил так, можно 20 раз готовить плов, и так вкусно не получится. Ну, как бы там, прошлый раз, не в прошлый, никто не знал, как я готовлю. Есть у тебя отличие прошлый раз и нынешний. Есть как, ну, что можешь ты по этому поводу сказать? По этому поводу могу сказать. Ну, здесь рис более такой потверже. Вот, он кусает. Именно. Он и должен был быть. Он потвёрд. раскусывается, и потом уже пошел процесс разложения. Ну, как не разложения. Именно этого я добивался. Он именно должен быть потверже. На плове рис, он не каша рисовая. Ты его должен мягко кусать, но жестко чувствовать. Это главное правило плова. Кусаешь, но он у тебя не под зубами. Короче, все поняли. Да. Именно так. И в этот раз он получился, ребята. И он получился на 5 с плюсом. Следующую